Разрешите мне поздравить ваш конгресс имени анестезиологов Словакии и разрешите мне прочитать наш доклад об искусственном кашле, проводимом классическим аппаратом ИВЛ. Во втором, извините мой неточный русский язык, но я надеюсь, что так, как ежегодно, мы будем пониматься. Биологические принципы. Биологические системы в начале возникновения жизни на нашей планете возникали в водной среде. После перехода жизни в сухую среду развивались различные виды биологических устройств, через которые кислород мог поступать в кровь у наземных животных. Развернулась альвеолокапиллярная мембрана. Сушка клеток и нарушение альвеолокапиллярной мембраны ведет к нефункциональности альвеолокапиллярной мембраны и принципиально к удушению. Несколько слов к газу, который мы дышим, и который может привлекать проблемы с искусственной вентиляцией легких. По-первому, это химический состав. По-второму, механический состав. Соответственное увлажнение. Это абсолютно основное. Мертвое пространство. Мокрота. Сохранение мокроты маловязкой. Очистка от мокроты. И искусственный кашель. И как его делать с помощью высокочастотной вентиляции, с помощью классической вентиляции. И как не вредить пациенту в течение искусственной вентиляции легких. Это все вопросы, на которые нужно дать ответ. Если ли нам известно, за что мы при механической вентиляции принимаем на себя ответственность? Это, по-первому, проходимость дыхательных путей как таких. Гигиена или туалет дыхательных путей. Увлажнение дыхательных путей или увлажнение газа, которым мы дышим, и элиминацию выделений из мелких дыхательных путей, аналгезию дыхательных путей и капиллярную перфузию слизистых оболочек. Еще много дальших. Это темы для другой лекции, для других многих лекций об искусственной вентиляции. На этом слайде влажность дыхательного газа объяснена классически и объяснена максимальная влажность, абсолютная влажность, что самое главное это относительная влажность газов, которые должны быть 100% релативной влаги при 37 сантиградусов температуры. И это 44 миллиграмм водных пар в дыхательных путях или в газе, который мы дышим. Что касается увлажнения дыхательных газов, очень важная функция носа. В носу увлажняется приблизительно 40% объема газа, и в остальных дыхательных путях приблизительно 60%. То значит, что если мы пользуем байпас носа, скажем, например, эндотрахеальной трубкой, унижаем способность увлажнения приблизительно на 50%. Это очень важно с точки зрения
потенциального повреждения дыхательных путей сухим воздухом, сухим газом. При искусственной вентиляции легких на этом слайде видите классическое подключение дыхательного контура вентилятора. Мы всегда делаем байпас дыхательных путей, и в этом случае необходимо нагревать газ до температуры 35-37 центиградусов и увлажнить до 100% релативной влаги. В других случаях, если мы эти параметры не будем додержать, дойдет к повреждению слизистой дыхательных путей и без возможности выделить мокроту из них, потому что она будет очень-очень сухой. Что касается увлажнения, есть и другие способы увлажнения, например, рекуперативные увлажнения, которого технический принцип в том, что в увлажнителе материал для задержания влаги и температуры в течение экспериума и в течение следующего инспериума с этого материала увольняется температура и влага. Но это работает так на 55-60% увлажнения и температуры. Что касается рекуперативного увлажнителя, повышает мертвое пространство о приблизительно 100 и больше миллилитров. В этом случае унижается альвеоларная вентиляция. И если мы пользуем так называемую протективную вентиляцию с специфическим дыхательным объемом 6 мл на килограмм, это повышивается на 7,4 мл на килограмм. Другое – это соотношение мертвого пространства и дыхательного объема, если без увлажнителя 0,33 – это нормальная величина. Если мы будем пользовать увлажнитель, выступит на 0,57. Это очень важно. И с этой точки зрения мы эти рекуперативные увлажнители на нашей клинике не пользуем. Я еще один раз вернусь к рекомендации для врачей интенсивной медицины в Джонс Хопкинс университете, которые говорят, что не применять, пожалуйста, искусственный нос у пациентов в следующих случаях. Я вам это не буду читать, но можно сказать, что это большинство случаев, которые в интенсивной медицине очень часто выявляются. И с этой точки зрения я еще раз скажу, на нашем отделении, на нашей клинике, мы увлажнители АМЭ не пользуем никогда. Теперь я бы хотел что-нибудь сказать о запрограммировании движения тел и обструкции дыхательных путей посредством искусственного кашля, так называемой экспульсией. Мы это делаем уже много лет с помощью высокочастотной вентиляции. Принципиально на тело или обструкцию, мокроту, аспират в дыхательных путях воздействует при потоке газов сила, пропорциональная разнице давления перед и за обструкцией и сечению площади обструкции в направлении потока. Это видите на слайде. И экспульсный эффект действует во всех уровнях бронхиального дерева и выделяет мокроту, если мы пользуем экспульсию,
в трахею и через трубку или вокруг трубки гипофарингс. На этом слайде математическая модель запрограммирования движения тел и очистка дыхательных путей посредством искусственного кашля. Это принципиально санация дыхательных путей. Я эту математику вам не буду читать, потому что я думаю, что по прочитании всем будет ясно принцип, на котором работает экспульсия и в течение инспириума импульсия и движение и очистка дыхательных. На этом слайде искусственный кашель с помощью классического вентилятора и выкашливание мокроты. На слайде вы видите, как и где может быть мокрота. И что важное, манжета эндотрахеальной трубки в течение экспульсии, и с нее воздух выпущен, чтобы мокрота могла идти вокруг эндотрахеальной трубки в гипофаринг, где возможно отсосывать его из рта. Здесь пациент на ЭКМО после тяжелой кардиохирургического вмешательства и вентилятор с возможностью экспульсии. На этом слайде вы увидите видеопрезентацию искусственный кашель пациента на длительной искусственной вентиляции легких. Můžeme poostávat důl, že si nějaké ústavu. A bylo by dobré zapnout. Ano. Výborně, ne? Super. Dobre saturuje. Stop. В последнем времени мы начали пользоваться экспульсией с помощью классического вентилятора и с специальным хардвером.
И здесь демографические данные 11 пациентов, у которых мы провели по 3 процедуры экспульсии. Нового кашля у 11 пациентов. Данные перед процедурой 10 минут при процедуре и 20 минут после процедуры. Улучшилась сатурация кислородом и унижалось сопротивление дыхательных путей. Что касается компликаций, практически никаких важных компликаций не было. Это значит, что эта методика надежная для пользования и что искусственный кашель, мы думаем, в будущем будет иметь очень хорошее влияние и хорошее улучшение состояния дыхательных путей у пациентов на искусственной вентиляции легких. В заключение я бы хотел что-нибудь сказать о менеджменте вентиляционного пациента на нашей клинике. Это первая оральная гигиена. Мы делаем ее хлорхексидином 2-4 раза в сутки. Что касается нагрева дыхательных газов, до 6 часов после операции мы пользуем только фильтр на Y-соединении, на конце Y-соединения дыхательного контура. После 6 часов и при долгосрочной вентиляции всегда пользуем молекулярный тепловый увлажнитель. У длинной вентиляции, у срочно-протективной вентиляции тоже молекулярный тепловый увлажнитель. Что касается муколиза, мы пользуем, кроме критических состояний, когда пользуем антибиотики аэрозолом, чрезвычайно гепарин и АЦЦ. Что касается анальгезии дыхательных путей, пользуем чрезвычайно маркайн. Это все через генератор аэрозола. Что касается бронхоскопии, в последних годах мы пользуем только одноразовые бронхоскопии. Это все ведет к тому, что мы можем делать очистку дыхательных путей, включая маленькие дыхательные пути, с помощью искусственного кашля. И это делаем 3-8 раз в сутки. Это ведет к унижению возникающей бронхопневмонии, проблем с очищением дыхательных путей, проблемы с резистенцией дыхательных путей. И все, к чему ведет гиперсекреция мокроты в дыхательных путях. Это мы пользуем так уже последних 7-8 лет. Этому прибыло еще возможность пользовать экспульсия, это искусственный кашель, с помощью конвенционального вентилятора.